Когда машину ремонтируешь, вот, допустим, стоит КАМАЗ. Тебе как понять, что что-то побежало? Мы достаем какую-то картонку из загашника, засовываем, на этой картонке туда ползем, почки мерзнут, жопа мерзнет, все мерзнет. Тебе нужны тележки. Вот такие тележечки. Пожалуйста. Шикарная штука, ты на нее лег, причем она раскладываемая, у тебя, короче, вот эта часть раскладывается, больше становится, еще какая-то часть раскладывается, ну и все, и, соответственно, ты закатываешься на ней под машину. Закатываться показывать не буду. Не помню, сколько они стоят, они не очень дорогие, но почему-то ими страшно пренебрегают. Признаюсь честно, всех, кого я знаю вот вокруг территории, не вот такой, не спецдилер, беда бедовая, просто у всех картонки, все к нам приходят и почему-то говорят, что вау, у вас есть подкатная штука, когда она стоит, ну, честно говоря, копейки, и непонятно, зачем морозить почки.